А Максимальная увага. Так, это 17-я -та година, это а стартап шоу. Є. снежинка! Спивочая снежинка! талановита. И все это про лавику, про меня не треба ничего, я просто говорю, я сором'язливий хлопчик. мене звати меня зовут мистер Саня. я наилучший детектив. Сегодня, Санни, камонни! Да, да. нас пожалуйста, Олень. в программу. Так, отже, Олани, не Бритти, не Олани. Сегодня, как насправді звати Гран Пикет? Самый популярный твит 2014 года, подводим итоги. Зворушливый, новогорочный ролик. Від А, uh, наш алеї немножечко подустал, але тем не мене він все одно обещать вам я привіз подарочки. вам подарунки! Це Є... червона чашка, також запас кавою від нашого спонсора, тому дуже уважно дивіться, слухайте і спостерігайте за Лавікою. Вона буде одним оком вам підказувати правильну відповідь. До речі, гран-пікет. Ти пам'ятаєш цю тут чудернацьку кішку, яка постійно... На самом остале. деле у котенка большие проблемы, врожденный неправильный прикус, а также еще и карликовость. Но Але, цей фейл прорубили действительно суперпозитивный такой вариант. По-перше, теперь цей грамм пикет, она красуня, вона суперзірка. Вона <связано> зробляє більш деякі зірки, наприклад, Кэмерон Диас, Мэтти Маккона, Хита Николь Кидман. Представьте себе, <связано> что хозяйки 28-летней девушки Табати Буднесен, кошечка счастливая, между прочим, принесла почти 100 миллионов долларов дохода. Так, и она постоянно занимается как раз у рекламе. Причем она потрапила на эти вот такие серьезные журналы, как The Wall Street Journal, а также The New York Magazine и также журнал Vogue. Всего року вышел на эти специальный фильм за участие этой кишки. И еще интересно, что у Грампи Кэт есть властный агент. Тоже счастья, здоровья, я Я хочу все же сказать, что на самом деле кошечку звали в честь соуса тартар, но в паспорте допустили некую ошибку и назвали Тардар. Ну, соответственно, хозяйка решила, что это символ и знак. С таким именем она пойдет дальше. Вот и оставила Тардар в паспорте. Твиттер обрав найкращие популярнейшие твиты 2014 года. И выявилось, что найкращим было селфи. Від відомої ведущей, телеведущей Эллен и на селфи мы побачили телекино. кино. И Мэрил Стрип, и Брэдли Купера, Ченнинга Татума, Джулия Робертс, Кевина Спейси, Брэд Питт, Анджелина Джулия, Люпита и он... Джареда Гол... Лето, который стоял справа и мне так улыбался. И после этого ведущая стала еще больше популярной и наступный выпуск ее шоу просто зашкаливал у популярности. Ось что с людьми делают социальные мережи. В общем, и так, 3 миллиона ретвитов и 2 миллиона добавлений в избранное. Такое вот самый популярный этот твит. яблуки на снігу. Ну, щось подібне пригадується, коли ти пригадуєш про Apple і про їх новорічні подарунки. Справа в тому, що вони в якості такої собі промо випустили відеоролик на 90 секунд, де дівчина знаходить стару платівочку, де співає її бабуся. І що вона робить? Завдяки своєму MacBook вона перероблює і робить кавер цієї пісні і вже і своїм голосом. І Таким чином дарує бабусі oh. цей запис і, звичайно, всі ридають, і всі такі милі, І всі такі мі-мі-мі. Как мило. Apple сближает семьи, потому что ведь на самом деле рождественские новогодние праздники – это те вот атмосферные дни, когда мы должны быть с нашими родителями. Друзі, настав час винагородити себе за уважність. Заходите на Нескафе С Ван Ем Ван tv и і оберете правильну відповідь. І отримайте чашку та запаска видно від Нескафе 3 одному. Радуюсь, потому что задавать этот вопрос мне доставляет множество удовольствий. Я счастлива и как... кослива. Я счастлива и красива. Я снежинка и кружусь. А, задаю вопрос. Как на самом деле зло... писать, зовут Грампи-Кэт? Первый вариант. Соу Второй вариант. Соу тартар. Или уже третий вариант. Грампи-Кэт. Саня, не подсказывай своими ушками. Тебе же подарки не остануться. Добре, отже, якщо ви дивилися уважно, то ви знаєте тепер правильну відповідь. І ми знаходимо два переможця, які отримує запас кави і при цьому ще й червону чашку. Я пропоную вже пригадати, що у нас тут відбувалося. Ми сьогодні досліджували дуже прикольні листівки і познайомилися із стартапом із з невеличким бізнесом під назвою і також це була Маша Снігірьова. Я рекомендую своїм друзям носити відкритку завжди з собою. И чтобы на, там, на день рождения я галочку поставила. С прошедшим днем рождения, если я не успела поздравить вовремя. Ой, клево. Э, с днем свадьбы, потом с рождением малыша, ну и с Новым годом. Давайте вспомним, какое ругательство сегодня угадывали наши звезды. Эх, Йенкома, Йенкома, енкома. Что там было? Йонкома. Енкома? Еще раз можно? Йонкума. Ну вот все какие-то китайские ассоциации. Правильно, это елка по-японски. елки палки что-то из этого серии, мне кажется. Я не знаю, но схоже на Санта-Клаус. Это макушка елки. Это новогодний китайский красный дракон. А нас чекают Різдвяні и не только новорічні каникулы, тому знаете, что это последний выпуск стартап-шоу в этом году. Так, мы отдыхаем. И хоть побажати, чтобы вы запаливали не только в огне на Ялинце, а просто запаливали что дня, что ночи. Мы желаем вам смартового, фанового Нового года. Не забывайте, что мы будем вам скучать, а сейчас обязательно бегом проводить это время в семье с детьми и просто будьте счастливы. Мы любим вас. С вами сегодня перебывали в селе компании Лавика. Сани! Мы помчались. Мы поедем учиться на лених на сани.